I Правда, Машки долго нет. Уж не случилось ни с ничего. Хоть бы она решила там остаться. Я бы тогда одна в комнате поселилась. Ну лишь ты не вредна, Сергеевна. Машка, ты где была? Помолчила. Говорят, под Новый год. Традиции Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная? Ну ты чего, Дед Мороз? Не видишь, что ли, я в одном платье? Шуба давай А не то простужилась Заболею и буду жать на дереве Больная и несчастная А мне надо стать Первой красавицей В своей сказке, как Настенька Ишь ты Неплохое начало. Скажи, а имя у первой красавицы есть? Конечно, Полина Вознецова. Но все зовут меня пуговкой. Дед Мороз, скорее идет твой день, пока вся не превратилась. В одну минуточку. Эй, лисички, сестрички, зайчишки, ребятишки, принесите-то нашей первой красавице шубку. Да побыстрее. Уже совсем другое дело. Эх, видела бы меня сейчас Маша, какой красоткой я стала. Красотка, а теперь ты тобой вернешься или со мной пойдешь? С тобой, конечно. Давай махнем на Елисейские поля. Куда? В столицу высокой моды, чтобы весь Париж ахнул. Вот идет Мисс Мира 2010 русская красотка Полина Васнецова. Ура! И чтобы Маша умерла от зависти у телевизора. Ну, Париж, это, конечно, хорошо. Но сначала давай посетим одно примиленькое местечко. Простоквашино называется. Слыхала? Обижаешь? Я же учусь в первом классе. О. А сказку про дядю Федора еще в детском саду прочитала сама. Приятно иметь дело с образованным человеком. Вашу ручку, мадемуазель. Фу! 3,4 три, Начинки побольше положи. Не знал я, что собаки так капусту любят. Какую еще капусту? коктейль. А я педигри со вкусом дичи. Ой! Вот! от Деда Мороза. Только я вам ее не отдам. Потому что у вас документов нет. Сын, Вот ваши документы! -а Отдайте! Не удалось! Рысь! И не подумай! Я так цельную неделю ходить буду, пока Новый Год не наступит. А когда Новый Год наступит, нам телекрама уже не нужна будет. Это еще почему? А потому что Дед Мороз там, там. Да не кто, это я поставил Петь. Это, это Марла, мам, подавай меня. Ура! Ура! Здравствуйте, ребятишки, девчонки и мальчишки. С Новым годом вас! Спасибо! Беги, знакомься! Здравствуйте, дядя Федор! Так вот ты какой, мужчина моей мечты! А это Полина Васильцова, будущая мисс мира! Очень приятно! Я? Знаю-знаю, кот Матроскин, мне поможешь, а молоко и сметану Вот и познакомились, а теперь становитесь в хоровод, песни встретим Новый год. я уже ох, поздравил. Да еще счастье, что про Снегурочку-то не спросили. А что бы я им ответил, что внученька моя у Кикимора, да у Леших в лесу? Эх, заманили они ее туда хитростью. Что же делать? Так, нужно взять себя в руки. Не получается что А, вот кто нам поможет. Сестры Воснецовы. Галя и Даша. Так, где это? Ой, сила нечистая. Ой, что-то чую. Что-то крутится. Ой, так, Даша Воснецова. Черненькая, упрямая, не плачет. Характер энергический, с невыполнимой миссией справиться. Ну, должна справиться. Снег, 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 лед, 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 чудеса под Новый год. Фьюга, ты мне помоги, Дарью Сергеевну сюда принеси. Мария Сергеевна, времени нету. Нужно спасать Снегурочку, она в заколдованном лесу. Время не ждет, мне нужна твоя помощь. Э, секундочку! Что за тупой развод? Вы кто вообще? Я не пуговка и не Маша, Я тут.